И всем привет, дорогие друзья, с вами GMP Pro. Сегодня мы играем на серваке, там уж есть один сервак. Сегодня я буду угорать и мой друг. Поздоровайся и все. Всем привет! Мы угорать не будем так. Мы сделали как бы батут, и если туда на батут зайдешь и упадешь, то ты умрешь. Вот я и решила посмеяться над алмазниками. Тут алмазников много, можно так слегка вещи бога добыть. Давайте начнем. Эй, ты пока иди домой, то Тим ТП ко мне, я дам скай. Надеюсь, среагируют. Я думаю, я пока пойду домой. Кстати, мы уже стали практически алмазники. Он уж не алмазник, а я алмазник. Я могу всё. стать алмазником. Вот, ко мне уже кто-то тпшится. Первая смерть. Тут еще броньки на крыше у нас. Офигеть. Что, так много тпхается? Так, вот первый. Все, я убил его. Быстрей домой, ко мне. К нам домой, быстрей. Тут алмазы. Тут алмазы. Бери их. Да я не могу, у меня все заполнено. Положи все в сундук. Быстрей. Ты знаешь, сколько... тут тывоки. Блин, не Я с тобой отвечай. делиться не буду, если не зайдешь. Да мне пофигу. У нас еще дофига алмазов. Вот такая вот реакция у нас Я была. пока поугараю от твоих звуков. Если честно, я над ним всегда угораю. Все, бомж собрал. Потому что наряд терпевший. Дурак, бомж все собрал, а там было все от бога. Бомж, ты бомж. Я все сундук тогда маску все положу. А я подумал, ты бомж. Не иди в жопу. Я Я свой инвентарь опустошаю. Фига карту на стольких человечков. Эй, приди домой. Лады, я закачал карту. Пока он там был, я скачивал карту лично, если честно, на 1.74 версию. Потом мы будем с ним снимать, скажу вам по секрету. Да. Будет она называться флеш-паркур. Мы будем в описании, тоже так смеетесь над людьми. И всем... Ладно, давайте. И всем пока, с вами был GMP Pro. И всем пока. Скачал. Попрощайся. Пока. Всем пока.